Всем привет, друзья! Вы на канале Леди Сани. И сегодня мы в деревне, и вам сегодня покажем все интересное в деревне. Сегодня день рождения нашей дедушки, которая живет в деревне Мубарис. Мы его поздравили уже. Да, сейчас мы идем в аптеку, потому что у нас, как в деревне, есть аптека, там у дядя работает. Короче, сейчас мы пойдем туда и будем показать вам там разных животных. Пойдемте. Здесь живут хомяки. Хомячки, смотрите, они спят. Похоже на мышку. Тут у нас птички, индийские птицы. Да. Индийские, как его, соловьи, да, это индийские соловьи. Красивые, А да. вот это уже попугай. Смотрите, попугай. А эти попугаи, они маленькие, поэтому, конечно, не повторяют, что мы говорим. Они просто маленькие, питаются еще. Они просто попугаи. А это индийские соловьи. Но мне очень нравятся вот эти вот хомячки. О, смотрите, они спят. Спят они тут. И еще, здесь была один хомяк, а теперь уже их два. Да, двое хомяка. Вот такие рыбки. Смотрите, какой красивый аквариум. Тут розовые, все фиолетовые. Смотрите, Оранжевый. оранжевая рыбка. Очень красиво. Смотрите, это черепашки. А это такой аквариум. Новые черепашки. Мы даже их не знали, что здесь есть. Да. Смотрите. Необычные какие. И мне больше нравится вот такой огромный аквариум с рыбками. Ребята, тут просто зоопарк. Тут индийские соловьи. Тут попугаи. Тут вот такие хомяки. Тут черепашки в аквариуме. И еще Здесь рыбки. Здесь как будто зоопарк. Да. Ребята, смотрите, они уже проснулись, кажется. Смотрите. Вот они немножко двигались. Они не слышат. Не слышат они. Короче, мы вам показали, как видите. Смотрите, ребята, Подожди. кактус. Короче, нашем, в аптеке просто зоопарк. Да. Сейчас мы идем кушать, мы же все равно на день рождения. И Да. мы попробуем, когда будем резать торт, вам все показать. А сейчас мы идем кушать. Шашлыки. Смотрите на них звук, ребята, попугаев. Her şeyini öğrenmişim, hiçbir problem yoktu. Yer değişmeni verirsin. 43 günlüktü. Просто круто. Сейчас мы с ними попрощаемся и идем кушать. Пока! Загадаем желание. Последний что? А сейчас задуйте. Задуть? Да, дуйте, дуйте. Все ли? Да, можете дуть. Ура! Поздравляем! Ana? Поздравляем. А вот и наш тортик 67. Ти куди треба йти, Саня, куди? Вот и наш тортик. Хто? Вот мой тортик, он очень вкусный, со вкусом мороженого. Если вам понравилось видео, ставьте лайки и подписывайтесь на наш канал. И, конечно, ставьте колокольчик. Вот так вот прошел наш день рождения. Сейчас мы кушаем тортик. Если вам понравилось, ставьте лайки. Не забывайте подписаться. И всем пока! Ждите новые видео.